продолжением новогодних праздников всех, кто смотрит это видео. Сегодня с вами у камина Денис Спиридонов и Людмила Полывянная. Наша машина времени движется по календарю, и сегодня мы вспоминаем сентябрь 2025 месяц, который в Якутии – это не просто начало осени, а время новых стартов и настоящих испытаний на прочность. И пока сентябрь не сгорел, мы традиционно начнем с вопроса к нашим зрителям. А с чем у вас ассоциируется сентябрь? Давайте посмотрим, что ответили жители Алмазного края. День рождения отметил. Как отметили? Думаю... Да я, 16 городов, надо вспомнить, где я был-то вообще. Сейчас сентябрь, 17. Я был в Анапе, да, мне понравилось, я хорошо. Это именинный такой тур у вас? Не, всегда еду в отпуск и 5, 6, 10 городов посещаю, мне нравится. Я путешествовать люблю. Началом учебы, поступление на высшее образование. Как началась она? Весело. В сентябре я ездил в Красноярск к сестре, например. Сентябрь рыбалкой, охотой. Что поймали, кого поймали? Об этом историю молчали. Все месяцы мне запомнились учебой. Сочувствую. Спасибо. Для меня сентябрь запомнился классным таким спортивным событием. Я участвовала в Алмазном кроссе, в Мирном. Это первый подобный кросс, который провел здесь, насколько я помню, культурно-спортивный комплекс Алроса. И это было очень классно. Мы бегали 10 километров вокруг карьера «Мир». Сейчас зимой это кажется уже так давно. Кстати, Люда, я знаю, что ты тоже участвовала в Алмазном кроссе. Кстати, да. Вообще вызов приняли 135 спортсменов из Мирного, Ленска, Сунтара. Приняли вызов сложнейшей трассы. 10 километров вокруг легендарного карьера «Мир» по мокрой после дождя глине. Это проверка не только скорости, но и характера. Нет, главное, это все добежали. Первым финишировал кто? Правильно, Михаил Слюсарь. Правда, стартовал он с небольшой навигационной ошибкой, но не беда. Среди женщин, кстати, лучший результат показала Анастасия Винокурова. А всего в этот день по улицам Мирного пробежали ни много ни мало 800 человек. От профессионалов до школьников. Все средства от взносов были направлены на благотворительность. После такой физической нагрузки самое время дать работу уму. Сентябрь – это, конечно, день знаний. В Мирном за парты впервые сели 800 первоклашек. Но самый звонкий звонок прозвенел в особом месте – в Алроса-классе Политехнического лицея. Эти десятиклассники прошли серьезный отбор, чтобы углубленно изучать точные науки и готовить себя к карьере в компании. На линейке они получили от кураторов от корпоративного университета Алроса фирменные наборы. А на площади города для всех школьников развернулась ярмарка кружков и секций, от дронов до мыльных пузырей. Пока в Мирном учились и бегали, в Ленске тоже веселились. Там отметили День нефтяника с размахом. Выставка техники, конкурс профмастерства по сборке трубопроводов, профориентационные игры для детей и даже ярмарка изделий местных мастериц. Недропользователи показали, насколько важна и интересна их работа для всего края. А в Мирном в сентябре, ко всему прочему, еще и грохотали моторы. На соревнованиях по эндуро «Восточный склон» 20 мотоциклистов покоряли бездорожье, крутые спуски и препятствия. Непогода не стала помехой для любителей экстрима из Мирного, Ленска и Якутска. Организовал заезды местный мотоклуб при поддержке спонсоров, среди которых были и профсоюз «Профалмаз» и Алроса спецбурения. Сентябрь – время не только соревнований, но и важных решений. В Айхале прошли выборы главы поселка. За будущее своей малой родины проголосовал каждый третий айхалец. Новым руководителем стал Петр Марчук. Среди его приоритетов – программа переселения из аварийного жилья, участие в нацпроектах и, конечно, развитие поселка. Инаугурация была намечена на конец сентября. А еще сентябрь – месяц, когда мы задумываемся о том, что оставим после себя. Сотрудники экологического центра Алроса вместе со школьниками Алмазного провели акцию «Оберегай природу» на берегу реки Батоуби. Десятки мешков мусора, включая довольно неожиданные находки, вроде скелета снегоката, были собраны. Главная цель не просто убрать, а привить детям экологическую культуру. В школе даже подарили переносную лабораторию для исследований.
Наши земляки в сентябре побеждали не только на местных трассах, но и на всероссийском уровне. Команда «Алроса» победила в гонке героев в Волгограде. 8-километровая полоса препятствий, 1500 участников и наша сборная, в которую вошли сотрудники разных подразделений компании, показала лучший результат, пройдя дистанцию меньше, чем за час. Еще одна добрая и важная сентябрьская традиция – зарыбление рек. Ну, точнее, завершение зарыбления рек. Экологи «Алроса» и Чернышевского рыбоводного завода запустили в Вилюй 17 тысяч особей молоди чира. Это были уже подросшие крепкие мальки. Всего за год компания направила средства на зарыбление 4 водоемов Якутии, выпустив более 2,5 миллионов мальков ценных пород рыб. За 14 лет на эти цели было направлено 100 миллионов рублей. Завершился сентябрь большим государственным праздником – Днем государственности Якутии. В Мирном сотни горожан собрались во Дворце культуры, чтобы вместе спеть гимн России и Республики. На торжестве, как сейчас помню, вручали награды, звучали слова благодарности от первых лиц, а своим творчеством зрителей радовала эстрадная певица Айса. Праздник единства и гордости за свой край. И, наконец, важное социальное событие. В Мирном на базе центра Харысхал открылся многофункциональный семейный центр, 6-й в Якутии. Это одно окно помощи для семей, оказавшихся в трудной ситуации. Психологическая, юридическая поддержка, мастер-классы – все, чтобы помочь. Центр появился благодаря совместной работе республики, района и «Алроса». На этой доброй ноте мы завершаем наше увлекательное сентябрьское путешествие. Впереди еще один месяц, но о нем уже в следующем выпуске. Следите за нами в социальных сетях Алмазного края. С вами был Денис и Людмила. С Новым годом! С праздником!